Народная медицина предлагает множество трав для поддержки дыхательной системы. Эвкалипт известен своими антисептическими свойствами, облегчает дыхание при простуде. Шалфей помогает при кашле и воспалении горла. Солодка обладает отхаркивающим эффектом. Чебрец эффективен при бронхите. Ромашка успокаивает раздраженную слизистую. Мята перечная расширяет бронхи. Девисил способствует очищению легких. Мать и мачеха смягчает кашель. Багульник болотный обладает противовоспалительным действием. И, наконец, корень алтея обволакивает и смягчает горло. Травяные чаи и ингаляции с этими травами — доступный способ поддержать здоровье дыхательной системы. А по ссылке в профиле я расскажу о том, как в СССР пили кислородные коктейли для борьбы с гипоксией.